это с вами я, Ларгона, и сегодня я буду продолжать петельный блок, но этот блок будет, наверное, в трех частях располагаться. Сначала будет выйдет первая серия вот эта, Потом вторая, другая вот, которая следующая, и третья. Я думаю, что будет три, а может быть будет три. Но если что, я вам напишу в вот описании под первым видео. Итак, сегодня я хочу затронуть очень трагическую тему. Тему с нешарнирными куклами страдаем от того, что люди перестали покупать нас таких вот, оригинальных и стали покупать неоригинальные. Давайте я вам покажу некоторых из них. Вот эта куколка. Она надела кукладин на красную жабут. Но она все такая себя прикольненькая. Но у нее на ногах есть болячки, пупырки. Ну да ладно. Итак, на сегодня мы пока что закончим. Всем пока-пока. Ждите второй, третьей части. Удачи. Поки-поки.